Мы будем проходить метель за время без вероятных концовок. Нужно поскорее найти выход. Давайте. Так, берем. Твою же. А что за черт? Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. Да, надеюсь, он ничего не заметит. Тупая девка. Заметит, конечно. Да, я выкручу свет. Так, погоди-ка. Нет, какой. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Как будто он топает на этом микрофоне. Твою же. Главное нам пока не пригодится. А короче. Нет. А что за черт? Даже я не закрывался. У меня здесь не было. Еби у меня плоскогубцы. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Ну, погоди, все на месте. Такая
А кто оговорку-то ставил, не заметил? Твою же. Что за черт? Понял, старик? Я твой чёрт. А? Так, погоди-ка. Я вообще сюда не заходил. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Ну, не заходи. Сорок три, 59, 43, 59, 43, 59, 43, 59. А, что за шум? 59, 43, 59, Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату. 59, 43, 59, 43, 59, 43, 59, 43, 59, 43, 59, 43, 59, Компрессор. 43, 59, 43, 59, 43, 59, 43, 59. А ну живо, открыла дверь! 43, 59. Нужно сваливать отсюда, пока он не выбил дверь. Думай быстрее. Все, мы погасили, на этом мы кончаем. Всем пока-пока, увидимся в следующем видео.